Народ, people, в общем, смотрите, вот такой интересный у нас получился поддон. Заказчик сказал вот с такими уголками белыми, чтобы это все у нас смотрелось, совокуплялось со стенами, со светлыми. Да, я напомню, это пока здесь затирки нет. А вот здесь затирка-то есть. Так что будет здесь все вообще огнино. Единственный момент, сейчас вот думаем, как начать. Потому что здесь сейчас лучше не шевелить, не шарохать до завтра, чтобы сохло. Ну, наверное, а пол надо начинать. Ну, в общем, вот думаем. Ну, вообще, кстати, прикольно получилось. Сэрабелла.